Нам всегда очень важно осознавать «хочу». Это «хочу», с которым бесполезно бороться. Это «хочу», которое больше, чем наше рациональное объяснение. И мы не знаем, как мы туда придем. Но когда мы это формулируем ясно, особенно когда мы это формулируем вот по нашей технологии моделирования реальности, оно вдруг каким-то образом начинает подтягивать ресурсы для того, чтобы мы решились. Это не для того, чтобы сидеть на диване и ждать, пока нас ударит счастье мешком из-за угла, а для того, чтобы мы увидели огромный выбор тех ресурсов, огромный выбор возможностей. И главное, что мы бы понимали, что мы имеем право на то, что мы хотим. Это очень сильно расширяет горизонты.